Здравствуйте, если вы никогда не катались на лошади, то сегодня я вас научу этому. Все очень просто. Для того, чтобы научиться кататься на лошадях, для начала нам нужно научиться садиться. Перед тем, как сесть на лошадь, важно обратить внимание на подпругу. Подпруга ⁇ это вот этот вот ремешок. Она должна быть затянута, потому что если она будет попущена, седло упадет, и вы упадете вместе с ним. Для того, чтобы сесть на лошадь, нам нужно обязательно подойти с левой стороны, поставить левую ножку в стремя. Стой. Ну. Подпрыгнуть. И все. Ничего сложного в этом нету. Подбираем поводья. Для того, чтобы управлять лошадью, нужно выучить следующие движения. Для того, чтобы лошадь повернуть вправо, нам нужно потянуть за правый повод и попустить левый поводочек, и лошадь пойдет вправо. Для того, чтобы пойти влево, нам нужно потянуть левый повод и попустить правый повод, и лошадь пойдет влево. Для остановки лошади тянем оба повода на себя. Для того, чтобы лошадь пошла, нужно выполнить посыл ногой. Нужно представить, что у лошади за бочок укусил комарик. Ее нужно почухать. Вот таким вот движением. Теперь я вам покажу, как правильно слазить с лошади. Слазить с лошади нужно так же, как и садиться, с левой стороны. Бросаем стремена, отпускаем повод, оглаживаем обязательно лошадь после работы. Ураганчик нельзя. Наклоняемся вперед и перекидываем ногу, и потихонечку, придерживаясь, сползаем. Главное в работе с лошадью помнить о том, что нельзя подходить сзади. Желательно подходить с левой стороны. То есть все лошади приучены к тому, что все делается слева. И седловка, и похвала. То есть ну, желательно придерживаться этого правила. Лошадь, как и любое животное, очень любит, когда ее хвалят и задабривают. Для того, чтобы задобрить лошадь, угостить ее подойдет либо кусочек сахара, морковки, либо яблочко. Все лошади, они индивидуальные. Вот, например, моя лошадь любит, когда ей чухают ушки. Он очень это любит, ему очень нравится. Чаще всего, когда хвалишь лошадь, нужно гладить по шее, прихлопывая, потому что лошадь, когда ее просто еле-еле гладишь, она этого не чувствует. Так она чувствует, как ты ее любишь, что ты ее именно гладишь. Для тех, кто хочет заниматься корным спортом, важно обратить внимание на экипировку всадника. Это обязательно должны быть удобные штаны, обязательно должны быть либо сапожки, либо ботинки и краги. Если вы не профессионал, но хотите покататься, то вам достаточно будет кроссовок, то есть за какой-то закрытой обуви и штанов. Желательно одеть перчатки на руки, потому что повод очень натирает и могут быть раны на руках. Главное любить лошадь и выполнять те правила, которым я вас научила. Я уверена, у вас все получится. А теперь покатаемся.